Кузьмина Маргарита, 8 класс, средняя школа номер 2, село Кинель, Черкассы, Ерзовский филиал. Сергей Есенин, что это такое? В этот лес завороженный, по пушинкам серебра, я с винтовкой заряженный на охоту шел вчера. По дорожке чистой, гладкой я прошел, не наследил. Кто ж катался здесь украдкой, кто здесь падал и ходил? Подойду, взгляну поближе. Хрупкий снег изломан весь. Здесь вот когти, дальше лыжи. Кто-то странный бегал здесь. Кабы твердо знал я тайну заколдованными речами, я узнал бы хоть случайно, кто здесь бродит по ночам. Из-за елки бы высокой посмотрел я на кругу, кто глубокий след далекий оставляет на снегу.